Буренушка, кормилица. Жила на белом свете семья. Хорошая, работящая. Была у них корова Буренка и дочка Хаврушка. И жить бы им счастливо, горе не знать. Да смерть в дом постучалась. Пришла смерть, забрала родителей Хаврошечки и перенесла их на тот свет. Так крошечка Хаврошечка стала сиротой. Никого на белом свете, кроме коровы, у нее не осталось. А тем временем ехала мимо тетка Бабылиха. Смотрит, корова хорошая, молодая, без хозяина. Надо взять. И девчонка в хозяйстве сгодится. Тут твое место. Было у Бабылихи три дочери. Одноглазка, двуглазка и триглазка. Дочери мои любимые, это крошечка Хаврошечка, сирота. Нами жить будет. Крошечка, Хаврошечка. Родители смотрят с того света на свою доченьку. Как помочь родной деточке? Хаврошечка, иди к корове. Она теперь твоя помощница. Хаврошка! Хаврошка! Бьют меня, Буренушка, журят, хлеба не дают, плакать не велят. Не плачь, крошечка, влезь мне в одно ушко, а в другое вылези. Хаврошечка, доченька. Хаврошка! Хаврошка, ты красавицей стала! Отчего щеки румяные? Почему косы длинные? Отчего глаза блестят? И подумала Бабылиха, как девчонка за одну ночь красавицей стала. Видно, Хаврошке помог кто-то. И дала она девушке работу невыполнимую. Полотно сотки, побели, в трубы покатай, к утру! Одноглазку отправила следить за сиротой. Бабылиха с дочерьми красоте моей позавидовали. Извести хотят, дали работу невыполнимую. Хаврошка, говори, кто тебе помог красавицей стать?
Позволь, сестрица, я косы тебе заплету. Спи, глазок, усни, глазок. Не плачь, крошечка, я тебе помогу. Влезь мне в одно ушко, в другое вылезь. Напрасно! Ждала бабылиха ответа. Ничего одноглазка так и не узнала. Забрала бабылиха у Хаврошки работу, дала новую — 5 корзин льна. А двуглазку отправила следить за сиротой. Спи, глазок, спи, второй. Только и двуглазка ничего не узнала. Рассердилась бабылиха. Дала Хаврошке столько работы, что и за целый год не справится. Спи, глазок, спи, второй. Только забыла Хаврошечка, что у младшей сестры 3 глаза. Забежала в коровье ушко и оказалась на том свете. А там ее папа с мамой поджидали. Не печалься, доченька, работа твоя сделана. Но видимся мы последний раз. Хаврошка, все видела? Корова тебе помогает. Зарежем мы твою корову. Не плачь, крошечка. Мясо моего не ешь. Косточки собери. В землю закопай. Выросла на утро яблоня. А в это время в соседнем лесу охотился царевич. Яблоня-то какая? Девушки, кто яблочко меня угостит, того в жены возьму. Вот так вот. Под корень ее! Под корень! Угощайся, царевич, яблочком. Собирай, девица, сундуки кованые. Одеяло стеганое. Во дворец поедем. Нет у меня, царевич, ни сундуков кованых, ни одеял стеганых. Сплю я на тряпочке, укрываюсь косой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. У меня всякого добра и так хватает. Как
Змею на груди пригрело. Тоже мне царевич! Видали мы таких царевичей! Хаврошечка и царевич жили долго и счастливо. А на том свете родители и коровка-буренка радовались за Хаврошечку. Давным-давно жили-были кузнецы, кот и воробей. Ковали они разные полезные вещи и отвозили их на ярмарку. И жила-была у них маленькая хорошенькая девочка, Жихарка. Так они ее звали. И эта Жихарка страсть как любила во что-нибудь играть. И играла она с утра до ночи. Байка черный лохматый и стал ловить непослушных детишек и тащить их к себе. Уходи, бабайка, я послушная. И с тех пор жили недолго и счастливо. И вот однажды кот и воробей собрались на ярмарку. Хватит, Жихарка, шалить, остаешься за хозяйку. А мы тебе с ярмарки гостинцев приведем. И между небом и землей поросенок крылся, и нечаянно хвостом к небу прицепился. Какая румяная девочка у кота и воробья осталась. Осинка ее, пожалуй. Лишь бы и она тоже в свою норку не запрыгнула. А не ваша ли деточка на мосту балуется, а? Ну ладно. Жихарка, запри дверь. И лихе, не открывай. А то ходят тут, понимаешь. Всякие. Лиса по лесу ходила, лиса голоса А пошла, лиса такая сякая. Подождала, пока кот и воробей подальше от дома за холмы уйдут, и опять к Жихарке побежала. И вот ходит лиса под окном и думает, как же Жихарку из дома выманить. А мне, кот воробей, не велели тебе дверь открывать. А я с тобой это, поиграться хотела. Да, а во что играть-то будем? Играть будем... А давай как ты с зайцем играла в догонялки. Я буду зайц, а ты лиса. Догоняй! Ha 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 ha!
Морковка упала. Морковка упала, отпусти меня, лиса, кому говорят. Поворачивай. Морковка. Ух, мы тебе, лиса, хвосты-то потрубаем! Потрубаем! А я ей дверь не открывала. Мы с ней просто игрались. Жихарка, с лисой играть нельзя. Она тебя обманет, украдет и съест. А не будешь слушаться, бабайка придет. Поняла? Ага. Должно быть, хорошо мы напугали ее саблями. Поехали, а то ярмарка вся закончится. На этот раз лиса дождалась, когда кот и воробей ушли далеко-далеко от дома. Чтобы они не услышали эту девочку. Это кто? Это зайчик-побегайчик. А зачем? Поиграться. Ты же сама меня просила. А лисы поблизости не видать? Вроде нигде, не видать. А давай как ты с лисой играл? Я буду лиса, а ты заяц. Давай, беги от меня. Беги, заяц! А я вовсе и не заяц, и не заяц. Кот, воробей, спасите, помогите, меня лиса украла! Мы просто поиграем с тобой в это, в калачики. Может быть, в куличики? Нет, в калачики. Ты тут посиди, а я сейчас быстренько. А как в калачики-то играть? Калачик садится на лопату. Ух ты! А потом его суют в печь. А что потом? Потом закрывают заслонкой печку и ждать 5 минут до полной готовности. Давай, давай, отцепись от лопаты и сворачивайся калачиком. А как это? Я не умею сворачиваться. Как-как? Ёлки, поем я сегодня когда-нибудь. Держи лопату. Показываю. Надо на лопатку улечься, лапки поджать, вот так вот свернуться, мордочку хвостиком накрыть. Поняла? Да, поняла. Калачик на лопате. Его суют в печь. Закрывают заслонкой печку. Ждать 5 минут до полной готовности. Ой, ай! Ой, скоро кот и воробей вернутся, гостинцев привезут, калачиков, куличиков. Лиса, мне домой пора, завтра доиграем. Ой, горю, ай, горю, ай, куличик, ай, калачик. А я дороги-то и не знаю. Ой, бабайка пришел. Я кота и воробья не послушалась. Я с лисой играла! Меня бабайка утащит!
Лиса. Лиса, лиса. Опять ты лиса за свое. Ща мы из тебя сажу-то повыбиваем. Ой, кот и воробей вернулись. А, бабайка! Ох, несчастная я голодная! И что это за жизнь-то такая? Ой, горе мне! Бабайка домой пошел, он у лисы в печке живет. Ой, головка моя бедовая! А мы тебе, Жихарка, с ярмарки калачи привезли. Ой-ой, калачики, калачики. Идем, идем, быстрее калачики кушать. Ой, калачики. Ой, а бабайка-то приходила, потому что я с лисой играла. Мы с этим так быстро бежали, так бежали. А лиса вовсе меня и не собиралась кушать. Она калачиком была. Только мы с ней не доиграли. А бабайка хотел меня и зайца к себе в печку утащить. А печка-то у лисы дома такая чумазая. И тараканы огромные бегают. С тех пор лиса больше Жихарку не воровала. Уж больно много хлопот с этими Жихарками. Ой, приснится же. Цыпа-цыпа-цыпа-цыпа. С утра вот лежит и молчит. Прямо видно. Да? Пусть молчит. Он у меня домолчится. Был у одних стариков сын Ваня. Хороший сын, да упрямый. Так что тебе снилось-то? А? Не скажу. Что за тайны такие? Ой. Я тебе не скажу. Я тебе погрублю. Матери. Не скажу. А я тебе покажу. Что ж, а? Ремнем лупить? Что я, дитё, что ли, а? Это же надо, а? Эй, ты живой? Да жив еще. Ты куда шел-то? К царевичу. Ха. Так я и есть царевич, Василий. Повезло Ивану попасть к Василию царевичу. Сроду так не ел. А сестра царевича, Мария, сразу Ваню полюбила. Так кто ж тебя ремнем-то? Отец. А за что? За сон. Как это? Да сон не рассказал. А что снилось-то? Не скажу. Как не скажу? Это еще что? Я царевич, а ты вон... И тебе не скажу. Посадил Василий царевич Ваню в темницу за грубость, а сам собрался в дальние края свататься к Елене Прекрасной. Ты, Ваня, тут еще побудь, уж туманы сидишь, а мне по делу надо. Постой, как же это? Ёлки-палки, без меня-то, а? Ох, пропади! Эй, откройте! Эй! Шас! А ну, отворяй, супостарь! Вот Ванечка, ты хоть покушай, а? Мне за ним! Я все наперед знаю! Мне сон был! Долго шел Ваня, а дорога вроде все длиннее делалась, не кончалась. А Василий царевич в это время уж подъезжал к царству Елены Прекрасной. Эй,
Эй, может, пособить чем? Пособи, пособи, милок, пособи. Подели между нами вот это вот. А то мы уже так 100 лет как. Да. Осторожней. Кто первый придет, тому ковер. Кто второй, тому сапоги. Тому сапоги. Ты бы лучше помог, птица. Вот, он у меня один. Ай, щиплется. Если что, ты только свистни в небо. Пашенька! А это еще что? Свищи на воду! Подходи, люди добрые! Кто спрячется, тот мужем станет царевны Елены. А кто не сумеет спрятаться, тому голова с плеч долой. Уж больно Елена царевна разборчива. Сколько женихов-то закупил? А нынче Василь царевич во дворце у ней. О, беда какая. А где дворец-то? А яблочкам не надо? Попробуй, попробуй. Может, и свеколки? А платок для мамы и невесты? Если только поменяться. Ты куда? Нам это нужнее. Вот. Кому пирожки? Горячие пирожки? Я есть персидский волшебник. Ну, хорошо. Я пойду за тебя, царевич. Но только если сможешь от меня спрятаться. А найду до утра, так голова с плеч. Я есть персидский волшебник, все знат, понимать. Недорого взять, свой душа открывай, я тебе помогай. Царевна так мудра, что не дожить мне до утра. А что так? Да если найдет, так башку долой. Идем-ка. Спрячь моего друга до утра! А что там царевна-то делает, а? Так я и знала. Хватит летать, Василий. Поворачивай, ночь уже. Не судьба. А мы еще разок. Ну хватит, рыба, а то утонет, красавец. Жалко. Эх.
судьба. Да. Ну, волшебник, что теперь? Скоро утро. Вася. Вася. Ну где же ты, Васенька? Чем стекло-то виновато? Ну и хитер же ты, жених. Ну, вы теперь и без меня как-нибудь! Жених невесту домой повез, а Вань вперед полетел. Дело срочное. А вот, милый дедушка, на тебе ковра добра! Летай себе! А вам сапожки на старые ножки. И, наконец, Ваня обратно вернулся. Вань, да куда ж ты провалился-то? Запри меня обратно в темницу. А то брат скоро будет. И правда, Василий Царевич с невестой тут как тут. Сидишь? Ума много насидел? Я есть персидский волшебник. Ты? И сыграли тут Иван да Марья, Василий да Елена свадьбу. Одну на всех. Да зато какую! Так про что твой сон-то был? Да вот про это все и был. А после привез Иван свою Марью к себе домой, к родителям. Цыпа-цыпа-цыпа-цыпа-цыпа-цыпа-цыпа. Ваня, сынок. Ты где был? Не скажу.